В прямом эфире «Чеченские вести». Я Рамзан Абуев и мои коллеги-журналисты готовы поделиться с наиболее значимыми событиями. Ассаламу алейкум. Чем запомнится четверг, 3 июля. На страже безопасности. МВД, Росгвардия, Министерство обороны, ЦАНА институт Союза, команды, Сотрудники госавтоинспекции отмечают профессиональный праздник. Каков он путь становления службы? Выбирая будущее. Кроме результатов ЕГЭ, все абитуриенты Московского государственного университета сдают внутренний экзамен учреждения. В грузинском филиале МГУ проходит приемная кампания. Какие есть способы подачи документов? Жемчужина Кавказа. Сегодня мы на озере. Вот ждем в своей очереди покататься на лодке. В туристическом комплексе Кизиной совсем скоро появятся новые виды отдыха. Рамзан Кадыров встретился с министром образования Чеченской Республики. Хошбауди Дааев доложил о достигнутых успехах, а также об итогах единого государственного экзамена и о ходе приемной кампании в вузы и СУЗы. Затронули тему развития школьной и дошкольной системы и ее материально-технического обеспечения. Также было отмечено, что за счет федеральной программы развития образования активно строятся школы и детские сады. Будет проведен капитальный ремонт в десятках объектов. Министр рассказал, что педагогическое сообщество насчитывает более 40 тысяч человек. В заключение глава потребовал уделить особое внимание каждому направлению по улучшению качества образования, чтобы молодежь смогла в полной мере раскрыть свой потенциал. Рамзан Кадыров провел встречу с начальником Чеченского управления госавтоинспекции Идрисом Черхиговым. Руководитель ведомства доложил о результатах деятельности инспекторов на дорогах. Он отметил снижение уровня аварийности, что привело к сокращению числа смертельных случаев. А все благодаря тому, что водители стали ответственнее относиться к соблюдению правил дорожного движения. Госавтоинспекция МВД России сегодня отмечает 89 лет со дня образования. Глава поздравил Идриса Черхигова и в его лице всех сотрудников службы с профессиональным праздником, пожелав им дальнейшего успеха в работе, крепкого здоровья и благополучия. После Рамзан Кадыров провел совещание с кабинетом министров. Главной темой стал район имени Владимира Путина. Масштабный проект, который реализуется в центральной части Грозного площадью более 200 гектаров. Собравшиеся представили доклады о текущем состоянии дел, подчеркнув, что работы ведутся в строгом соответствии с утвержденным графиком. Задачи выполняются по различным направлениям, включая строительство инфраструктуры, благоустройство территорий и реализацию социальных проектов. Особое внимание уделяется качеству. Работы ведутся круглые сутки. Одни бригады заливают фундамент, другие монтируют опоры, третьи прокладывают кабель и трубы под землю. Также идет уплотнение почвы для будущей дороги. Глава отметил важность своевременного и качественного завершения всех проектов. Расширенные версии материалов смотрите в наших эфирах. Продолжаем. Председатель правительства Магомед Даудов принял участие в заседании Межведомственной комиссии Совета безопасности России по комплектованию вооруженных сил военнослужащими по контракту в режиме видеоконференции под руководством председателя Совбеза Дмитрия Медведева. В ходе встречи рассмотрены итоги комплектования вооруженных сил за первое полугодие. Особо отмечено, что в Чеченской Республике данный вопрос находится на личном контроле Рамзана Кадырова, и соответствующая работа ведется активными темпами. На сегодняшний день более 60 тысяч бойцов, прошедших подготовку на базе Российского университета спецназа, направлены в зону проведения специальной военной операции в рамках ротации. С начала СВО по инициативе главы при поддержке Минобороны и Росгвардии сформировано 5 полков и батальонов. А в настоящее время на линии фронта находится свыше 13 тысяч бойцов из региона. Весомый вклад в эти усилия вносит региональный общественный фонд имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Дмитрий Медведев высоко оценил проделанную работу и выразил уверенность в том, что задачи, поставленные президентом, будут выполнены на высоком уровне.
24 часа в сутки в непроглядную метель или летний зной. Инспекторы госавтоинспекции всегда на посту. Их служба гораздо шире, чем просто контроль ситуации на дорогах. Сегодня они отмечают свой профессиональный праздник. В честь этого события отличившимся сотрудникам на торжественном мероприятии вручили высокие государственные награды. Репортаж Турпалали Тайсумова. Безопасность движения автомобилистов – это самая приоритетная задача любого сотрудника ГАИ. Представители госавтоинспекции МВД Российской Федерации отмечают 89-летие. Этот день – символ неустанной и героической службы, направленной на защиту человеческой жизни. Глава региона Рамзан Кадыров поздравил всех представителей данной сферы с профессиональным праздником в своих социальных сетях. Официальные лица субъекта собрались в главном управлении, чтобы выразить слова признательности. Министр внутренних дел по субъекту Аслан Расханов рассказал о том, насколько важен труд людей, находящихся на ежедневных постах. Ассаламу алейкум, уважаемые руководители и сотрудники госавтоинспекции. Поздравляю вас с профессиональным праздником. Ваша служба имеет огромное значение для профилактики ДТП, сохранения жизни, здоровья водителей и пешеходов. Подразделения госавтоинспекции пользуются особое внимание и поддержкой главы Чеченской Республики, Героя России Рамзана Ахматовича. Огромную помощь обеспечена вашей службе с региональным общественным фондом имени Героя России Ахмада Абдулхамидовича. Да примет Всевышний его шахаду. Выражаю глубокую благодарность президенту фонда Аймане Несиевне за помощь госавтоинспекции от всего личного состава МВД по Чеченской Республике и от себя лично выражаю вам огромную благодарность за обеспечение безопасности, спокойствия на дорогах. В этот торжественный день желаю крепкого здоровья вам и вашим близким, выдержки и дальнейших успехов в служебной деятельности. Шубох Масана больше был миллион хлчи, мельчил хлчи, и шесть на шеях чидом первый огонь, шесть халуч, а что он действительно шухал бабу, шубандуш, ашини порядок лагатуш, законность лагатуш, елдер, общественная безопасность лагатуш, елдер, тундер, то спокойно, до 8 шхал, леон пар, таздага, сада, эту бошту леон. Руководитель администрации главы и правительства субъекта Галас Таймасханов отметил, что благодаря инспекторам регион проводит всевозможные массовые мероприятия с участием многочисленных гостей. Под их чутким контролем автолюбители ездят по субъекту, соблюдая правила дорожного движения с комфортом для себя и окружающих. Безопасность на дорогах – одно из трудных направлений охраны общественного порядка. Сотрудники госавтоинспекции эффективно решают комплекс задач по обеспечению безопасности на дорогах и защите интересов граждан. Наш первый президент, Герой России Ахмад Хаджи Кадыров, всегда придавал особое значение сотрудникам Министерства внутренних дел, в частности сотрудникам ГАИ. И сегодня глава Чеченской Республики, Герой России Рамзан Ахматович Кадыров делает огромную работу, направленную на повышение имиджа сотрудников госавтоинспекции. Благодаря его личному участию региональное управление ГАИ обеспечено всем необходимым. Уверен, что вы впредь будете прикладывать все свои силы, знания и опыт для удержания статуса Чеченской Республики как одного из самых безопасных регионов страны по дорожно-транспортным происшествиям. Вы первыми встречаете наших гостей и туристов. Вы являетесь лицом Министерства внутренних дел. Всегда помните об этом. Искренне желаю всем здоровья, терпения и уважения со стороны всех участников дорожного движения. С праздником вас, Далды Айбетки. Мероприятие администрации ГАИ взаимодействие дик организовано хазюакам больше движений хулдака хейшит несло ажготеш сахалчу халдол ардол сахалча тайч бох сахал они долому аслан сма алла дохал дعватлу шунду шундерес хла юца взаимодействие и далде алдол шун. Труд личного состава ГАИ вызывает особые чувства гордости. По словам начальника управления госавтоинспекции МВД по региону Идриса Черхигова, возрождение работы ведомства и последовавшие успехи – заслуга первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Товарищ министр, уважаемые коллеги, дорогие гости. Государственная инспекция безопасности дорожного движения МВД России отмечает 89-ю годовщину со дня своего образования. В первую очередь, с этой датой поздравляю главу Чеченской Республики, Героя России Рамзана Ахматовича Кадырова, всех сотрудников и ветеранов госавтоинспекции.
Важность и востребованность задач, которые сегодня стоят перед госавтоинспекцией, требуют от каждого сотрудника компетентности, ответственности, неукоснительного соблюдения служебной дисциплины. От этого напрямую зависит надежное обеспечение безопасности на дорогах и снижение аварийности в условиях увеличения автотранспортных потоков. Хочу отметить, что у истоков возрождения Чеченской госавтоинспекции после разрушительных военных кампаний стоял первый президент Чеченской Республики, Герой России Ахмад Хаджи Кадыров. В то время было нарушено буквально все сферы жизнедеятельности населения. Госавтоинспекция прошла нелегкий путь становления. Являясь последователями созидательного пути Ахмада Хаджи Кадырова, сотрудники подразделений Госавтоинспекции Чеченской Республики всегда были преданы своему профессиональному и служебному долгу, готовыми с честью выполнить поставленные задачи во благо республики и народа. Огромный вклад в развитие ведомства вносит глава Чеченской Республики, Герой России Рамзан Ахмадович Кадыров и президент регионального общественного фонда имени первого президента Чеченской Республики, Герой России Ахмада Хаджи Кадырова Аймани Нисиевна ДРСЛ. Особо отмечу, что за счет средств фонда обновляется парк специальных автомобилей, госавтоинспекции, модернизируется техническое оснащение, что позволяет успешно решать повседневные служебные задачи. Также региональный фонд на постоянной основе оказывает помощь семьям погибших и раненых сотрудников правоохранительных органов. Благодарю их за оказанную помощь и содействие. В этот день отдельную благодарность хотел бы выразить ветеранам госавтоинспекции за тот вклад, который они вносят в воспитание молодых сотрудников и неоценимую помощь в решении служебной задачи. Примите пожелания крепкого здоровья, семейного благополучия, счастья и дальнейших успехов в службе. Аллаху Акбар. Работа всех ведомств ведется сообща. Правильное вождение за рулем сопровождается контролем безопасности населения, чтобы уберечь их от посягательств в непростое время. Поэтому все они являются одной командой, подчеркнул начальник управления Росгвардии по Чеченской Республике Шарип Делимханов. Su wen üyeş mel donamlar dostu veda mola ham da jini ya da lazot qoboldu shadek tabos tateroni ya model Rosgvardiya Ministerstvo obrony tana onstrido savejrido shu команды ахюкше қидат авурдо сайцарахи управление Росгвардии зарадагерде алдо шудалде алдо додогдадо. Указом главы Чеченской Республики за выдающиеся заслуги и личный вклад в дело защиты интересов Отечества, обеспечения безопасности дорожного движения было присвоено звание Герой Чеченской Республики Куонах Духваке Бекбулатову, полковнику полиции, заместителю начальника Центра отдела эксплуатации средств и защиты информации Центра автоматизированной фиксации административных правонарушений в области дорожного движения ГИБДД МВД по субъекту. Этого же звания удостоился майор полиции, заместитель начальника Центра автоматизированной фиксации административных правонарушений в области дорожного движения ГИБДД МВД по региону Амжет Мальсагов. Подполковник полиции Герман Сидиев стал обладателем нагрудного знака за отличие в службе ГИБДД первой степени указом начальника Главного управления по обеспечению безопасности дорожного движения МВД Российской Федерации Михаила Черникова. Я после армии советских времен пришел в милицию и с тех пор по сегодняшний день работу люблю и уважаю. Есть рвение, есть азарт, есть силы работать, приносить пользу нашей республике. И, можно сказать, это большие слова будут, и России с телом. В этот день региональными и ведомственными наградами были отмечены и другие отличившиеся сотрудники. Все они трудятся как единый механизм, направленный на защиту людей за рулем. Сотрудники управления следят за порядком и безопасностью на дорогах круглые сутки. Без разницы, какая погода за окном или время года. Они каждую минуту проводят контроль соблюдения правил дорожного движения. Турпал Алита Исумов и Моусар Хаджиев. Вести. Чеченская Республика. В 2025 году размер надбавки к страховой пенсии по старости или по инвалидности, предусмотренной за работу в сельском хозяйстве, повысится на 25%. Для назначения этой доплаты необходимо соблюдение ряда условий: наличие 30-летнего стажа работы в сельском хозяйстве, отсутствие официального трудоустройства и проживания в селе. Репортаж Магомеда Азиева.
Более 1500 жителей Чеченской Республики получают пенсию в повышенном размере за работу в сельском хозяйстве. Назначенная надбавка подлежит ежегодной индексации и сохраняется за получателем вне зависимости от его последующего изменения постоянного места жительства. В 2025 году размер надбавки за работу в сельском хозяйстве, установленной к страховой пенсии по старости, составляет 2223 рубля 93 копейки, что эквивалентно 25% установленной фиксированной выплаты. Право на повышение фиксированной выплаты получают только неработающие пенсионеры. Те, которые имеют страховую пенсию по старости или инвалидности, стаж работы 30 лет в сельскохозяйственной деятельности и проживание в сельской местности на момент установления надбавки. В случае, если надбавка за работу в сельском хозяйстве установлена при последующем изменении места жительства сельской на городскую, право на повышение фиксированной выплаты сохраняется. В случае официального трудоустройства надбавка приостанавливается, а в случае увольнения с работы в автоматическом режиме восстанавливается на основании сведений, имеющихся в распоряжении территориального органа. Говоря про профессии, подлежащие повышению, это все работы, связанные с предприятиями сельского хозяйства: агрономы, мельники, пчеловоды, ветеринарные врачи и тому подобные. Помимо непосредственной трудовой деятельности, в расчет сельскохозяйственного стажа входит и период по уходу за детьми, а также время провождения в больничных или в отпусках. Время проведения специальной военной операции при этом засчитывается в двойном объеме. Магомед Азиев, Ислам Ибрагимов. Вести, Чеченская Республика. 100 бюджетных мест и 5 программ высшего образования. Грузинский филиал МГУ активно проводит приемную кампанию. Подать документы можно как лично, так и онлайн, например, через госуслуги. На этом же портале можно будет отслеживать свои позиции в рейтинговых списках. До какого числа нужно успеть подать документы, выясняла Рабиат Гайтиева. Филиал Московского государственного университета в Грозном распахнул двери для абитуриентов. В этом году предлагается 100 бюджетных мест по 5 образовательным программам: юриспруденция, менеджмент, прикладная математика и информатика, фармация и фундаментальная и прикладная биология. А для тех, кто не пройдет по конкурсу на бюджет, предусмотрена возможность обучения на контрактной основе. Кроме результатов ЕГЭ, все абитуриенты Московского государственного университета сдают внутренний экзамен учреждения, который проходит в онлайн-формате и влияет на шанс их зачисления. С 20 июня приемная комиссия работает в активном режиме. Подать документы можно как лично, где специалисты помогут вам с выбором приоритетов и оформлением заявления, так и через онлайн-платформу университета. А с 2025 года документы можно подать и через госуслуги, воспользовавшись сервисом поступления в ВУЗ онлайн. Мне хотелось бы, чтобы наши абитуриенты, не только нашей республики, но и регионов Северо-Кавказского федерального округа, обратили внимание на 2 новые специальности, как фармация и биотехнология. У нас прекрасный лабораторный корпус, оснащен современным оборудованием, которому даже завидуют преподаватели с головного вуза, приезжающие к нам. Открытие филиала – это отличная возможность для молодежи со всего Северо-Кавказского федерального округа получить престижное и качественное образование ведущего вуза страны. Студенты приобретают очень разнообразные знания. И не только знания, но и практические навыки. Потому что мы в ходе наших занятий, а я здесь веду курс управления рисками и страхования, студенты делают практические задания. То есть у нас обучение разнообразное и практикоориентированное, что очень важно. Многие ребята здесь долго готовились, чтобы поступить именно в этот вуз региона. Один из них – Магомед. Еще в 10 классе юноша поставил перед собой цель – учиться в Московском государственном университете. Каждый день он шел к мечте, и вот сегодня он впервые зашел в главный корпус как абитуриент. Университет имени Ломоносова не может быть посредственным. Это университет с мировым именем. Вот поэтому и решил сюда поступить. Хочется стать настоящим специалистом. Сейчас это очень приоритетная работа быть программистом в наше время, и хочется по-настоящему понимать, что ты делаешь. Приемная кампания продолжается. Впереди конкурсный отбор, списки, приказы зачислений. А пока абитуриенты делают главное – выбирают свое будущее. Рабиат Гайтиева, Джабраил Хаджиев, Магомед Тутаков. Вести, Чеченская Республика.
В Национальной библиотеке состоялась презентация новой книги Али Зармаева «История развития виноградства Чеченской Республики». В своем труде автор подробно рассматривает эволюцию виноградства, начиная с древних времен до наших дней. Особое внимание уделено климатическим и почвенным условиям, которые способствуют выращиванию различных сортов винограда. Эта книга далеко не первая работа доктора сельскохозяйственных наук. За плечами автора уже 35 различных книжных изданий и соавторства в 19 патентах на изобретение и полезной модели. Организатором выступило региональное отделение партии «Единая Россия». На мероприятии присутствовали представители парламента, Союза писателей и Академии наук. История виноградства Чеченской Республики, Хозяйством Шихайна, доктор Алоч, экономика, социальная сфера, доктор Алоч, отрасль халюд виноградства, хостя Авиевич, доктор Нахала, Яхтера Ионшка, доктор Белшкаш, доктор Пейдович, направление сельское хозяйство. Суна реализация его догадывает, да, может догадывает, еще вот я не тоже барда, оригинальный да, вот хауса дуэля, исполком оригинальный чекрок, где лишь массив партийный проект реализовываешь. Так одно из направлений развития сельской территории, сельского хозяйства, это российское село проект, так культура малородный проект Шупритании, он что пойдет, это на дозу заклеили на Туристический комплекс «Казино» предоставляет гостям совершенно новые виды активного отдыха. Это очередной шаг, направленный на развитие туристического потенциала и привлечение большего числа посетителей. Репортаж с Высокогорья Медины Мударовой. Лето в самом разгаре, туристический комплекс «Казино Ам» готов вновь распахнуть свои двери, встречая гостей со всего мира. Этот уникальный уголок природы, жемчужина Чеченской Республики, пользуется популярностью круглый год. Но именно летом здесь особенно интересно. Туристический комплекс каждый раз предлагает своим посетителям огромный выбор активного вида отдыха. Зиплайны, катеры, конные прогулки, а теперь и гидроциклы, которые разгоняются до 70 км в час. На них можно испытать настоящий драйв, прокатившись по бирюзовой глади озера. Но это еще не все. В 2025 году руководство отеля планирует расширить ассортимент для самых смелых. У нас есть электрический гидроцикл. Так как у нас никогда не использовался такого рода транспорт «Казино Ам», как вам известно, двигатели внутреннего сгорания здесь запрещены, потому что есть вероятность, что может загрязнить и даже напугать редкие виды рыб. Еще у нас весловые лодки, как вам известно, электрические трамвайчики на воде. И у нас в этом году полноценно еще запускается из новых видов вейк-парк. Это на воде, да, сноуборд на воде. Человек, мы его здесь запускаем, он переплывает на ту сторону берега и тот же самый вейк-парк его возвращает обратно. Рыбалка, конные прогулки, экскурсии и пешие походы. Здесь каждый найдет занятие по душе. Особой популярностью у гостей пользуются прозрачные каяки. Они здесь в количестве 5 штук. Захватывающие подводные пейзажи, водоросли, камни и, возможно, даже морские обитатели озера. В каяках есть возможность увидеть все, что находится под водой. Этот вид отдыха появился только этим летом, но уже пользуется огромной популярностью. Однако важно соблюдать технику безопасности и не делать резких движений. Местные жители и туристы уже успели оценить новинки. Гости съезжаются с разных регионов, чтобы воочию увидеть голубое озеро и получить небольшую дозу адреналина. Я вообще фанат природы, и здесь именно то место, где стоит все-таки проводить свой досуг. Вот. Сегодня мы на озере. Вот ждем в своей очереди покататься на лодке. Нравится, конечно, не первый раз, потому что рядом живем, приезжаем, отдыхаем, и очень нравится. Вот, а на лодках вы тоже не первый раз катаетесь? Нет, мы не первый раз. Одни первый раз, а другие
Другие нет, не первый раз. Вам как? Очень-очень даже нравится. Я их уговорила. Помимо всего прочего, на территории комплекса расположены 54 гостиничных номера и 20 коттеджей из сруба. В самом отеле находится 48 номеров с 90 койко-местами. Для отдыхающих созданы все условия для комфортного времяпровождения с широким спектром услуг. Медина Мударова, Алихан Кацулов, Магомед Ахматов, Вести, Чеченская Республика. На этом пока все. Много интересного контента смотрите на аккаунт Алвайнаха в социальных платформах. Я Рамзан Абуев, и пусть в вашей жизни будут только позитивные вести.